Audio Jungle. Также много вопросов по поводу детского храпа и, и в те же ответы мы можем присоединить по поводу частых детских респираторных заболеваний. Если ребенок храпит до 8 лет, это явный признак какой-либо деформации мягкого неба и лимфоглоточного кольца. Собственно, в основном это небные миндалины и аденоидные миндалины. Небо деформируется только за счет этих образований, за счет гипертрофии, избыточного роста этих образований. То есть, либо аденоидная миндалина перекрывает носоглотку, за счет чего получается храп, либо небные миндалины оттесняют свисающую небную занавеску, за счет чего она становится ближе к задней стенке глотки и во время ночного дыхания не контролируется ребенком и получается храп. Любые эти проблемы лечатся только хирургически. По многим исследованиям во многих странах, и в европейских странах, и в странах Северной Америки, гипертрофия лимфоглоточного кольца, небных и аденоидных миндалин поддается только хирургическому лечению. Никакие спреи, капли, мази, ничего не приводит к уменьшению достигнутой степени гипертрофии. Если храп в остром периоде, то есть когда ребенок болеет, то обязательно нужно это лечить, доводить до стадии ремиссии и дальше уже смотреть, храпит ли он в холодном периоде. Если нет, то, возможно, и не стоит ничего делать. По поводу часто болеющих детей могу сказать лишь, что по собственному опыту, как отец, первый год в садике это 100% часто болеющий ребенок. В дальнейшем, если ребенок также болеет часто, не вырабатывает свой иммунитет каким-то образом, вот именно это и приводит к гипертрофии миндалин, небных и аденоидных. Поэтому следите за своими детьми. Если они простыли, то не надо их на следующий день вести в садик. Начинайте лечение. И первый принцип лечения инфекционных заболеваний – это изоляция. Оставляйте их дома, либо сами оставайтесь, либо по возможности с бабушками, с дедушками, с кем-то еще. Но не водите их в тот же коллектив, в котором они получили заразу. Ни к чему хорошему это не приведет. Чем меньше ребенок болеет, чем меньше ребенок переболевает в какой-то из периодов своего заболевания, чем быстрее он справляется с этой инфекцией, тем меньше шансов на гипертрофию и на хирургическое лечение.